Дорогие друзья, добрый день. Вторая встреча сегодня. Впереди камера контроля перекрестка. Советы от Рэби. Заводи мотор, актуальная тема. И как не сгореть, как не сжечь цилиндры поршни. Рэби дает очередной совет. Друзья, наслаждайтесь, слушайте. Это наш Рэби, глава поколения. Его советы могут быть только прекрасными. Поэтому мы не говорим Рэби прав. Рэби всегда прав. Дорогие друзья, наслаждайтесь. Шаббат шалом. Всех вам благ. Оставляю вас с Рэби на весь шаббат. И до следующих встреч. Всего хорошего.